Боевые потери на сегодняшний день, смотрите, очень э, показательно госпиталя. Да? У нас порядок заполнения госпиталей уже четко отработан. Сначала больница Мечникова, то есть Днепропетровск, потом uh -huh. Харьков и потом э, Одесса. И после Одессы Киев э, частично и Львов, Обозок, и, Львов. Да. Нет, и Львов. Вот в таком порядке заполняются госпиталя. Как только скорые начали ездить по Харькову, мы понимаем, что Мечникова больница полная. Начали борта садиться в Одессе, значит Харьков полный. Mm, хорошие такие ознаки. Так вот, так вот сегодня уже поступают раненые в Киев. Mm -hmm. То есть мы понимаем, что и Одесский госпиталь уже ранеными заполнен. То есть активизация боевых действий, ну нич ничто в мире не проходит бесследно. Если нас обстреливают, значит у нас есть потери. Как бы мы этого не хотели. Насчет потерь с той стороны я ну, не могу оценить. Почему? Потому что... Объективного контроля же нету. Это предполагаемые потери со стороны противника. Они могут быть зафиксированы либо нашей разведкой, либо какими-то другими средствами разведки то есть оптика электронной разведкой, там оптической разведкой и так далее. Но либо это разведданные, полученные нашим главным разведуправлением в результате, допустим, радиоперехвата, перехвата документов, ну то есть угу. уже такой агентурной разведки. Так, да, кибер, кибервина. Такая. Да, да, но э, это больше, я думаю, что это психологический э, шаг со стороны нашего руководства в плане того, чтобы, ну как-то немножко успокоить, потому что два года войны. Два года мы несем потери, и как бы мы ни хотели, но цифра даже официальных потерь уже приближается к 3000 человек, угу. официальных, среди э, военнослужащих э, вооруженных сил Украины. И поэтому, для того, чтобы как-то сгладить и оправдаться в, лицах, в, в глазах людей, э, появляются вот это вот э, цифры потерь со стороны э, российско-сепаратистских войск. Хотя реально их никто посчитать не может.